Пасть порву, моргало выколю. Всем привет! Предлагаю вам сегодня погулять вместе со мной по Москве. Покажу скульптуру Евгения Леонова в образе киногероя из фильма «Джентльмены удачи» и побываем на месте съемок этого фильма. Дойдем до знаменитого круглого дома, который не раз мелькал в фильмах. Кроме того, в этом доме проживал Савелий Крамаров. Посмотрим на шикарное здание МГУ, побываем во дворе пионеров и через парк Воробьевы горы дойдем до усадьбы графа Мамонова и монастырь 17 века. Погнали! Начать хочу с так называемой аллеи звезд российского кинематографа. Но здесь я ради вот этого памятника Евгению Леонову, где он запечатлен в образе своего киногероя Трошкина из всеми нами любимого фильма «Джентльмены удачи». И такая поза, да, помните все вы ее, фраза «Пасть порву, моргало выколю». Что интересно, фильм знаешь наизусть, но если включить, то смеяться, думаю, будешь как в первый раз. В этом фильме у нас прям актеры, кладезь актеров. Замечательная игра Савелия Крамарова. Особенно смешной момент, помните, когда они ехали в автомобиле и искали дерево? Олег Видов водитель играл. Жить стало веселей, это точно. Изо дня в день все веселее и веселее. Что тут у нас еще написано? Нас утро встречает прохладой. Череп и кости. Она устала. Здесь маму не забуду. Что еще, где у него написано? Больше ничего. Олег Видов водитель играл. Вы же знаете, что он эмигрировал из СССР в свое время, как и Крамаров. Видов уехал из-за того, что он развелся с женой. Она была подругой Брежневой. Ну и, соответственно, ему после этого перекрыли кислород. Кстати, первый памятник, который здесь стоял, был украден в 2015 году и сдан на металлолом. Многие, наверное, со мной согласятся, что Евгений Леонов — это один из лучших актеров своего времени. Думаю, если начну перечислять фильмы, в которых он играл, то вы видели их не один раз. Это и 33, Кин-дза-дза, Афоня, Большая перемена, ну и другие. Сегодня, кстати, покажу еще место, где были сняты фильмы, кадры из фильмов «Джентльмены удачи». А здесь памятник кинокамере. Он как бы символизирует, наверное, памятник братьям Люмьер. Вообще же первая аллея, вот она, это аллея сама, вот они отпечатки рук, фамилии здесь подписаны. Первая аллея была возле гостиницы «Россия», которую снесли. А вот это место уже открыли в 2001 году. И сами же памятник вот этот Леонову и аллея находятся рядом с Мосфильмом. Вот он на той стороне. На Мосфильм, знаю, можно попасть с экскурсией. 840 рублей стоит для взрослых. Кому интересно, заходите на сайт, смотрите. Ну, давайте посмотрим, кто у нас тут запечатлен. Армен Джигарханьян, Чулпан Хаматова, Василий Лановой. Ну, видите, некоторые в плохом состоянии. Эммануил Виторган я прочитал, а здесь табличка уже стерта, либо отломана, не знаю. Александр Абдулов, Стриженов. Это Селин, я так понимаю. Илья Хиджакова. Ну, здесь много их. Я уж не буду все перечислять. Вот такая аллея, небольшая. Скамейки, урны, деревья. В принципе, все. Ну, если честно, мне кажется, это
Она никому не нужна. Сами видите состояние некоторых отпечатков рук. Вот так. Ну, шел, говорю, я только из-за Леонова. Хотел посмотреть. Ну и вы заодно увидели, как здесь все выглядит. Ребят, я уже нахожусь во дворе дома номер 6 по улице Довженко. Это один из самых знаменитых круглых домов в Москве. Всего таких домов 2. Второй находится на улице Нежинской. И в этом доме когда-то жил Савелий Крамаров. Он круглый, по левой стороне видите подъезды и сколько квартир расположено в каждом подъезде. В доме 9 этажей. Я пошел от первого подъезда, и вот уже 17-й подъезд. Всего в доме 26 подъездов и около 900 квартир. Даже больше, по-моему. А так как этот дом находится недалеко от Мосфильма, вы его могли видеть в разных художественных фильмах. Здесь снимали «Курьер», «Трагедия в стиле рок», «Москва слезам не верит», ну и другие. И посередине вот такая площадка, зеленая зона. Интересно, сколько минут понадобится, чтобы обойти весь двор. Я постараюсь найти фотографию, как он выглядит с высоты. И насколько читал, что вот эти дома, они очень сложные при постройке, и потом у них при обслуживании возникают проблемы. Поэтому их перестали строить и построили только 2. Уже 24-й подъезд. И я дошел до 26-го подъезда. Это конец. Всего получается 915 квартир. 915. Ребят, пришел к зданию МГУ. В той стороне у нас Воробьевы горы. Туда мы тоже доберемся. И вот оно, здание МГУ. Московский государственный университет имени Ломоносова. Строили его в период 1949-1953 года. В стиле сталинский ампир.
позади меня осталось МГУ. Я же иду к Мамонову оврагу. И там же находится Дворец пионеров. В этом овраге снимали часть эпизода из фильма «Джентльмены удачи». Ребят, я нахожусь на территории Дворца пионеров на Ленинских горках. А вот это передо мной Мамонов овраг. И вот с этой горки в фильме «Джентльмены удачи» Евгений Леонов скатывался вниз. А с левой стороны два дома, которые есть на заднем плане в стоп-кадре. Сделал стоп-кадр фильма. И вдалеке вы видите МГУ. И пойдем к Дворцу пионеров. Играет там музыка, вроде как какое-то мероприятие. Заодно и посмотрим. Сам Дворец пионеров построили в 1962 году. И в настоящее время здесь множество образовательных кружков, секций. Также мероприятия здесь проходят детские очень часто. Птицы заливаются. Территория большая. И сам ДК вот уже передо мной. Ребят, вот она, центральная площадь перед Дворцом пионеров. Здесь же есть место для пионерского костра. Потом площадь, как шествий, наверное, парадов. И сегодня здесь какое-то мероприятие проходит. Очень много детей. И центральное здание Дворца пионеров вот перед нами. Посмотрите на мозаику. Ее также, по-моему, в 1962 году выложили. Извините, а не подскажете, что за мероприятие идет? Я, кстати, вас снимаю на YouTube, если что. Не против? Снимайте, вы хотите. Спасибо. Расскажите. В форме сталинского движения первым. Это что означает? Итоговый праздник, конец учебного года для всех участников проектов, активностей, мероприятий. Именно Москвы, да? Районов Москвы? Или именно этого района? Нет, вообще всех. Вообще всем. Спасибо. Вот девушка нам пояснила, что здесь за праздник. В общем, дети со всей Москвы здесь. Будут конкурсы, призы, всякие игры. Прошел еще там, выставили как типа небольшого парка для самокатчиков. Также проходят мастер-классы. Ну, команд вы видите очень много. Плюс тут же проходит концерт. Поставили сцену. Уже один из исполнителей пел. Я, к сожалению, не знаю, кто это такой. Кто-то из молодых. Ну, ребятам нравилось. Все подпевали. Я, понятно, это дело не смог записать, потому что иначе мне пришлось бы этот фрагмент удалить. А YouTube забанят за чужую композицию. Вот такая стела огромная. Здесь же неподалеку есть пруд. Ну, на пруд мы не пойдем. Покажу вам другие два пруда, когда пойдем гулять по Воробьевым горам. Итак, мы разобрались. Спасибо большое. Можете выходить в свои линии. И сейчас мы будем репетировать с вами под музыку. И также скажем в конце наш лозунг. Вот какая-то репетиция начинается под лозунг. Расходимся по Давайте. своим линеечкам. Так, уважаемые быстренько участники, сейчас запишем специалисты. и двинемся дальше. Двигаемся, двигаемся, двигаемся. Затылком друг другу напоминаем. Не смешиваемся в другие компании. Не смешиваемся в компании, чтобы не получился компот. И смотрите, после нашей репетиции мы не расходимся, а остаемся на своих местах. И ждем нашего награждения. Смотрите, Сам если концерт прям кому-то начинается совсем в очень час. нужно отойти, ну, как бы, 13:00. У меня внутри время колонны меняется. 11:00, Люди поэтому я всегда не буду должны его ждать. оставаться, да? То есть, вот, например, без 5:12 все должны быть на своих местах. Вот, Внутри без 5:12. колонны своей Да, определитесь, они еще и в какой колоннами очередности пойдут. вы Вот выходите. вижу, выносят флаг города Москвы. Если к вам в колонну приходят новые ребята, вы их в колонну не пускаете, а отправляете к специалистам в первую линию. Они поставят куда нужно. Договорились? Принято? Можно нам, пожалуйста, мелодию?
многие в пионерских галстуках. Ну, в общем, детям здесь однозначно хорошо. Вот вроде и пруд, там футбольная площадка. Все, ребят, движемся дальше. Друзья, на выходе из Дома пионеров стоит памятник Мальчишу-Кибальчишу. Его установили в 1972 году. Все вы, наверное, знаете этого героя из сказки о военной тайне и мальчише, Кибальчише. Снимались фильмы, мультфильмы, книги писались. Сказку эту написал Аркадий Гайдар. Не буду сегодня рассказывать, что из себя представлял Гайдар. Кому интересно, подписывайтесь на канал. Расскажу его историю, совсем неприятную и мало кому известную историю, когда пойду снимать про город Клин. Там, кстати, есть музей Гайдара. Первая часть видео получилась такая, связана с кинематографом. Ну а сейчас же мы с вами идем гулять по Воробьевым горам. Дойдем до монастыря, до прудов. Поэтому не переключайтесь, не выключайте. Продолжаем гулять по Москве. Ставьте лайк, кто еще не поставил. Мне надо перейти на ту сторону. И двигаемся дальше. Ребят, я подхожу к мини-зоопарку на Воробьевых горах. Небольшой, вход бесплатный. Здесь только пернатые представлены. Сейчас посмотрим птиц и пойдем к Мамоновой даче. Мамонов овраг мы уже с вами прошли. Посмотрим Мамонову дачу. Так, здесь что у нас? Никого. Здесь никого. А здесь белки. Написано было, что пернатые, но здесь только две белки. Одна белая вот сидит с той стороны возле лестницы. Одна вот пришла. Красавица. У нее полная миска орех. Яблоки, что ли там еще. Вот еще орехи. Честно говоря, жалко белку. Лучше бы она бегала на воле. Много? Девочка подсказывает. Здесь много белок водится. Вот одна серенькая скачет. Не знаю, зачем их посадили в клетку, потому что в самом вот этом парке очень много белок. Ну что, пойдем гулять сейчас по экотропам. Посмотрим Мамонову дачу. Эта дача была резиденцией князей Василия Долгорукова Крымского, Николая Юсупова. Как и всегда, расскажу вам интересную историю этой усадьбы. Дойдем еще до монастыря мужского. Друзья, иду прямо и наслаждаюсь пением птиц. Смотровая площадка Воробьевых гор осталась у меня позади. Говорят, что именно с нее в 1812 году Наполеон первый раз взглянул на Москву. Фотографии Наполеона, понятно, я не найду.
Но как выглядел вид в 1900 году, я вам покажу. Так, ну а мне нужно... Вот налево пошла экотропа, а я поднимаюсь наверх. До усадьбы. Если мы пойдем... Я потом, кстати, сюда опять вернусь. Пойду, когда по этой тропе дойду до прудов. Вообще парк Воробьевы горы в 1935-х, в 1999 годах это место называлось Ленинские горы. Кстати, кто не смотрел видео мое про Ленинские горки, переходите. Как они красиво поют, соловьи. По левую руку за вот этим как бы леском, лесом река Москва. За ней, отсюда, конечно, не видно, за ней Лужники, мост Лужники и станция метро Воробьевы горы. Воробьевы горы также популярны, как и Красная площадь. В XIV веке здесь находилось село Воробьево, и принадлежало оно боярам Воробьевым. Ребят, в общем, вот это и есть дача Мамонова. Но это здание относится к ней. Само же центральное здание находится вот за тем забором. Я уже обошел его со всех сторон. Туда попасть невозможно. Надеюсь, когда пойду с экотропы, со стороны экотропы, по ней, его будет видно, я вам покажу. Но пока давайте вот это здание покажу. Тоже, видите, оно старое, ограждено. Возможно, реставрация идет. Может быть, вообще снесут. Кто его знает, какая у него судьба будет. Возвращаюсь, в общем, сейчас на экотропу. Ну, а пока расскажу про само здание. Когда-то вот то здание, которое я пока не показал, но фотографии, кстати, покажу. Вот здесь, смотрите, какой вход, наверное, был центральный. Колонны. В общем, когда-то это была загородная дача, резиденция князей Василия Долгорукова Крымского, Николая Юсупова и графа Матвея Дмитриевича Мамонова. Отсюда и пошло название Мамонова дача. И вот так она выглядела в 1915 году. У самой усадьбы, как и у графа Мамонова, интересная судьба. В 1825 году Мамонова признали душевно больным, после того, как он отказался присягнуть Николаю Первому. И дом стал своего рода для него тюрьмой. В нем он находился под домашним арестом. Мамонов умер в 1863 году от ожогов. На нем загорелась одежда, облитая одеколоном. Не нашел информацию, сам ли он это с собой сделал, либо кто-то помог. В общем, после Мамонова усадьба перешла к Ивану Фанвизину. А он ее сдавал в аренду под психиатрическую больницу. То есть такой парадокс. Человека признали душевно больным. Ну и потом, соответственно, его усадьбу передали, да, сдали под психиатрическую лечебницу. В общем, я сейчас спускаюсь вниз, и мы идем по экотропе дальше. Вот она, лестница, откуда мы с вами заходили. Сейчас сворачиваю направо. Здесь очень много разных троп. 2 пруда будет. И на Воробьевых горах, как раз мы идем сейчас к монастырю, он там стоит с 1648 года. Называется он Мужской Андреевский монастырь. И как раз таки рядом находится вот Мамонова дача. Надеюсь, мы с той стороны посмотрим все это дело сейчас. И я прошел мимо таблички. Вот сейчас увидел вот с левой стороны. Как раз таки она нам тоже говорит, что там наверху Мамонова дача. Родник бежит.
Воробьевы горы — это самый высокий холм Москвы. Есть даже легенда, которая зародилась еще в конце 15 века, что Москва стоит на 7 холмах, по аналогии с римскими холмами. Тогда же и появилось выражение «Москва – Третий Рим». Вторым Римом называли тогда современный Стамбул. Первая экотропа на Воробьевых горах появилась в 2005 году. И по факту, благодаря тому, что здесь холм, мы имеем такую вот тихую, зеленую прогулочную зону. Здесь же есть еще канатная дорога. И по факту вот Мамонова дача, она должна быть наверху. Наверное, вот, кстати, ее и не особо-то видно через кусты. Вот она и есть. Туда, понятно, я не полезу. Через кусты. Как птицы поют-то вообще. Угу, две дороги, налево и направо. Извините, а я до прудов дойду здесь? До прудов дойду здесь? Да, они вот уже начинают. Спасибо. А то две тропы, непонятно куда идти. Мы же идем с вами до Андреевских прудов. Отличное место для прогулок. Посмотрите наверх. Кстати, вот такая же тропа, аналогичная, есть в парке Покровская-Стрешнева. И там она идет вдоль реки, реку пересекает. Посмотрите, ребята, это, наверное, зоологи. Они прям записывают, в бинокль смотрят. Вот и первый пруд. Первый Андреевский пруд. Дальше будет еще один, второй. С левой стороны беседка. Они реально прям ходят с микрофоном, записывают звуки. А вы исследуете птиц, да? Да. Записываете их голоса? Да. Если не секрет, сколько вы уже птиц записали? Разных? Много. Хороший ответ. Ладно, хорошего дня. Так что приезжайте, ребят, гулять по парку. Здесь много птиц. Еще одна беседка. Совсем неразговорчивый мужчина, серьезный. Наверху, посмотрите, еще одна беседка. Только, вот тропа вижу. Тропа, и там беседка. И велосипед стоит чей-то. И тут не одна беседка, вот еще одна. Пруд все так же по левой стороне. В общем, сегодня у нас такая городская прогулка и лесная. Лес в городе. Наслаждаемся природой. И сейчас начнется второй пруд. Он уже побольше. Да, вот он. Также беседочка. Люди отдыхают.
Большой пруд Андреевский. Вообще это искусственные водоемы. Они были выкопаны еще в 17 веке. И с этих прудов рыбу поставляли к царскому столу. Так что достаточно известные пруды в свое время были. И с правой стороны, вот мы просто не видим с вами, оно за кустами. Может, дальше будет видно. В общем, там огромное здание Российской академии наук. Пройдем дальше, говорю, может быть, там откроется вид на нее, покажу. Домик для уточек, только уточки нет. И сейчас уже появиться должен перед нами Андреевский монастырь. Монастырь тоже возник в 17 веке, в середине 17 века. Во время эпидемии 1771 года на территории этого монастыря было устроено кладбище для известных горожан. Река Москва по левую руку от меня. Слышу, там пароходы ходят. Друзья, представьте, мы вон оттуда с вами пришли. Здание МГУ. Друзья, вот и центральный вход в мужской монастырь. Прям рядом напротив стоят дома. Впереди высотка здания РАН, Российская академия наук. И центральный вход. Пойдемте на территорию. Вижу уже колонны с левой стороны. Пойдемте слева направо. Это, скорее всего, надвратная церковь. Надвратная, потому что над вратами. Как я и рассказывал, что здесь были устроено кладбище, да, для известных горожан во время чумы. Это кладбище было уничтожено при советской власти. Колокольня. В монастыре был размещен дом коммуны, церковь, клуб. При Екатерине II монастырь попадал под секуляризационную реформу. Ее целью было изъятие церковных владений, упразднение монастырей, ну и, соответственно, уменьшение финансирования со стороны государства. В 2019 году здесь было 5 монахов. А сейчас в монастыре находится синодальная библиотека, институт перевода Библии. Но, наверное, все-таки здесь больше. А, вот, смотрите, синодальная библиотека. Наверное, все-таки здесь больше монахов, потому что 5 монахов такую территорию явно содержать не смогут. Церковь Вознесения в Поленницах. И он без хозяина не подходит. То есть он весь хочет. Посмотрите, какие старые надписи. Раз табличка, 2. Вот там вмурована еще одна.
Прям тишина такая. Что, ребят, тогда выходим и сейчас направляемся к Андреевскому мосту. Еще раз вам вид на надвратную церковь. Ребят, забрался я на Андреевский мост. По правую руку это Москва-река. И если я пойду через мост, то я дойду до Новодевичьего монастыря и Новодевичьего кладбища. А вот этот же Андреевский мост, на котором я нахожусь, был построен на опорах старого Андреевского моста 1907 года постройки. На этом буду заканчивать. Огромное спасибо, что гуляли вместе со мной. Спасибо, что смотрите, пишите комментарии. Отдельное спасибо всем, кто поддерживает канал финансово. Все, ребят, всем пока!